Всем привет! Сегодня вот 7 отобрал. Тут есть тройка, что в конце зимы летала. 3 часа я их не открывал это все время. То не было погоды, то времени. Ну а других я, конечно, выпускал 1 марта. Там отлетали часа 2, но они так. Кто был закрытый, кто с яйцами самки. Сейчас у них брачный период. Самцы гонят самок на яйца, но все равно они должны летать. И это видео для тех специалистов, которые там рассказывают, что голуби не летают. Я же еще раз говорю, есть желание, приезжайте, посмотрите вживую. Сейчас я их выпускаю. Так, вот они поперли. Время 9:29. Ну, пусть будет 9:30. 9:30 утра. Вот они уже набирают высоту. Красавчики. Уже я их в экран и не вижу. Задача некоторых из них отлетать не меньше 3 часов. Если они сегодня это сделают, но они должны, некоторые из них, это сделать. Это и называется стабильность. Выпустил, и время полета есть. Ну а уже больше-меньше. Это как получится. Ну а 3 часа должно быть у кого-то. Ну все, пока ставим на паузу. Голуби уже на средних, некоторые даже выше. И будем за ними наблюдать. Но периодически их будем включать, когда будут слабенькие выпадать. Так, не знаю, будет видно их или нет. Но ветер сильный. Запад. На юго-запад разворачивается. Но душит их. Были высоко, вот сейчас уже поспустились до средних 5. А 2 вообще тут вот, считай, по низам мыкается. Ну, может, раскачаются. Посмотрим. 5 там он стоит. Да, так тут между бусараями так хорошо. Туда выйдешь, там ветер давит чересчур. Вот еще один и там второй где-то. Ну ладно, будем смотреть. В принципе, бывает, что они и по ветру, пускай вверх сильно не прут, но летают. Ладно, пока на паузу, наблюдаем. Так, ну что, вот 4 осталась. Вроде бы как. Летает. Он. Это дикарь какой-то. Так, один он на кресте сидит. 4 тут. Еще 2. 2 сейчас глянем в аллее. Да, один вот. Один на кресте. 4 летает. Должно быть 5 летать. Ну да, и один сидит на крыше. Значит, что, 3 село, 4 летают. Ветер душит. Часы не взял, телефон не взял тут. Ну, короче, 10:30, час отмотыляли. Но сильный ветер, конечно. 3 часа, наверное, и не будет. Потому что час они вот уже прижались.
Ладно, смотрим дальше. Не все так гладко, как хотелось. Ладно, пускай. Да, но ветер сильный. Ветер сильный, он колыхает как запад душит конкретно. Там вот дерево. И тут вот. Поэтому как бы да, погодка нихня, но тем не менее сейчас пойду возьму телефон, покажу, что час они отлетали. Час отлетали. Ну, ага, эта четверка опять начинает высоту набирать. Вот двое, а где еще двое? Ну, а из этой тройки кто же сел? Сегодня же будут наказаны, и сегодня же кто-то из них поедет в командировку. Ага, вот. Голуби как бы опять поперли вверх. Ладно, пауза. Вот, четверочка. Борются, короче, с ветром. Летают и борются с ветром. Душит он сильно, провода как ходят. Ладно, пусть летает. Вот они сложенные. Сейчас он ураган. Это на земле кусты. Их как колыхает. На земле. Что творится? В небе еще больше. Это не полет, а борьба с ветром. Но тем не менее, сейчас глянем на время. Закрытое солнце. Вот, 11:30. Пошли на третий час. Но это не полет, это борьба с ветром. Так что вот такие вот красавчики. Есть вот, которые уже и подсдохли тут, посадились. Тут сидит один. А парочка еще сражается. Ну ладно, всем удачи, хорошего водного сезона. Ну и чтобы голуби не болели. Поменьше потерь. Если до 3 додержатся, включусь еще. А нет, то хватит и на этом. Ну так летят, то их задушат, то они опять вырвутся вверх. Сейчас их опять душануло, то опять выше средних вырвутся, опять их душанет. Вот такой полет.